пойду погуляю, белую березу заломаю, люли, люли, заломаю, люли, люли, заломаю. Срежу я с березы 3 пруточка, сделаю из них я 3 гудочка. Люли, люли, 3 гудочка, люли, люли, 3 гудочка, а 4-ю балалайку, а 4-ю балалайку, люли, люли, балалайку, люли, люли, балалайку. Стану балалайку я играть, стану балалайку я играть, люли, люли, играть, люли, люли, играть. Так, дорогие граждане, вот березки. Решил сок березовый набрать. Маленько для здоровья. Тут моя баночка. Для здоровья природы маленько можно. Баночки 2-3. Вот баночка полная сока. Вот так вот. Сейчас я снимем. Вот еще. Вот он полный. До краев. Вот до краев он полный. Природа разрешает маленько брать. Дырочку надо законопатить. Я тут беру вот с этого дерева. Каждый год беру сок. Оно мне дает. Дырочку законопачу и все. Чтобы вреда не было. Она потом зарастает. На следующий год в этом же месте опять и поставлю. Вот так вот. Спасибо тебе, березочка. Вот так, дорогие ребята, я вам показал. И сейчас вот еще собрал я сока. Вот еще получилось всего 3 баночки. Ну, вот 5-литровка вот так где-то. Там тоже все березки законопатил. Но я думаю, это хватит. Жадничать нельзя. Природу надо беречь и любить. Вот такие дела. Всем пока.